Привет, меня зовут Олег, я из города Рона, занимаюсь волонтерской деятельностью, провожу профилактические лекции по учебным заведениям, предупреждаю молодежь о выборе и его последствиях. Я занимаюсь этим уже три года, и у меня появляется все больше и больше желания это делать. Потому что до того момента, как я обратился к Богу, в моей жизни были очень серьезные последствия от вредных привычек. Думаю, если бы кто-то мне бы раньше сказал бы, какие будут последствия от алкоголя, наркотиков или курения. Возможно, я задумался и не сделал бы этот неправильный выбор. Многие говорят, что молодежь ⁇ это будущее Украины, но я слышал такую фразу, что молодежь ⁇ это сегодняшняя Украина. И сегодня молодежь живет в больших проблемах. Они сами хотят, чтобы мы приходили, они сами хотят, чтобы мы проводили такие лекции. Вы знаете, было несколько таких случаев, и это просто меня очень ободряло. Когда я шел на лекцию, возле школы стоял тот класс, в который я и шел. Это был восьмой урок. Интересно то, что они прогуливали седьмой урок, но ждали восьмой урок. Это было около трех часов дня они ждали, чтобы... Ну, как бы побыть, вот именно это время, вместе, чтобы мы могли пообщаться. Они могут увидеть в нас э, тех, кому можно задать вопросы, получить ответы. Потому что они стесняются об, об этом говорить с родителями, они стесняются об этом говорят с учителями, они боятся осуждения своих сверстников. Но когда у нас проходят личные беседы, я просто вижу в глазах много вопросов. Было неоднократно такие случаи, когда после уроков подходили парни или девчонки, они задавали лишние вопросы. И они задавали вопросы, как избавиться от тех или других проблем. Они рассказывали о сокровенных своих вот уже грехах. Они рассказывали о тех последствиях, которые уже у них в жизни от неправильного выбора. И я видел эти слезы на глазах. И вот важно прийти и поговорить с молодежью на такие темы. Бывает, что через несколько лекций мы опять видимся, и они подходят и э, говорят, как вот это действует, как это им помогает, и как это э, выводит их из тех проблем, в которые они зашли. Может вы сомневаетесь или боитесь идти в учебное заведение, может у вас, вы думаете, нет опыта, но опыт он приходит со временем. А новая Надежда, она готова помочь э, в организации э, удостоверения или пригласить вас на семинары, обучение. И это совсем не сложно. Но было бы хорошо, чтобы раз в неделю, два раза в неделю, на час, на, на два можно было это время уделить. И впоследствии мы можем увидеть огромные результаты после этого дела. На протяжении всего этого времени мы видели, что э, она вспомнит, она заботится, нам даже благодарны в конце года, в форме призов. Хотел бы ободрить молодежное служение и пожелать. Пусть в вашем служении... Будет видение на школу, потому что это, школа – это хорошее поле для работы. Я мечтаю о том, чтобы в Украине в каждом городе, в каждом селе проводились такие лекции. Чтобы мы предупреждали о том, что может быть неправильный выбор, который придет к плохим последствиям. Потому что сегодня молодежь у нас живет такие, такой иллюзией, что я буду жить как хочу, и у меня не будет от этого последствий. Но важно прийти и сказать правду им.